Всем привет, ребята, это переписка с Миланой Некрасовой, и сейчас вы будете читать всю переписку, и некоторые слова я буду объяснять, потому что, ребят, она пишет то, и как я понимаю, я это буду объяснять. В общем, я спросила, она настоящая, она ответила да, потому что, ребят, у меня есть номер Миланы Некрасовой, она у меня есть, ребята, в WhatsApp. Вот, и я написала, ты любишь своих единорогов, а она написала, что они ее бесят, ребят. Я же спросила, почему, и она сказала, что я накручиваю их, у меня половина боты и половина живые подписчики. Я написала, можно спалить твой номер? А она спросила, а сколько у тебя тут, видите ли, подписчиков? Я написала, что у меня 3К. Можно только на 100 лайков спалить мой номер. Получается, ее номер, ребят, можно спалить только на 100 лайков. В общем, она написала, понятно, ты набираешь 100 лайков, и ты палишь мой номер. Я спросила, а у тебя правда сестра Машуко есть? Да, что? Я спросила, а какая? Двоюродная. Ну, вроде бы она ей двоюродная, я так понимаю. Вот, и она такая, я такая, понятно. И потом я такая пишу, а можно пиар? Нет, почему? Потому... И вот эти факи означают иди, ну вы поняли. А знаешь маты? Да. А это правда, что ты Настю Кош обсирала? Да, а за что? За то, что она сказала, что села на меня жопой. Вот, понятно. В общем, ты поняла, что я, ребят, должна набрать 100 лайков и полю ее номер. Я написала, хорошо, спасибо. А это скажи, какие маты ты знаешь? А зачем тебе? Ты же видео не снимаешь, надеюсь? Нет, конечно. Ну ок, спасибо. Она написала, вот это литературное слово, и потому что я не буду говорить, потому что матом, что моя мама читает школу. Она не собиралась больше печатать маты, потому что ее мама читает все переписки. Дальше, твоя мама читает переписки? Понятно. А почему тебе не дали корону? Почему тебе дали корону, если тебе нет 16 лет? И трансляцию, потому что я забанила лайки. Пока, дура. Ребят, в общем, баньте Милану, если она у кого-то есть в WhatsApp.